Как одно мое ремонтное решение превратило родителей в непобедимую бригаду уборщиков. Началось все с моей идеи обновить комнату. Мелкий ремонт, подумала я. Но чтобы приступить, пришлось ликвидировать весь склад старья из кладовок. И вот вам дом. 2 часа, 3 человека и тонны хлама. Ждали увидеть пустое пространство? Ха-ха, мечты оказались наивными. Вместо хлама там теперь царствуют банки. Да-да, целая империя стеклянных банок. Ведь что вы хотели, если живете в частном доме? У нас даже кладовка для банок есть. Мораль. Хотите ремонт? Готовьтесь к масштабной генеральной уборке и неожиданным открытиям. А кто знает, может скоро и ваша кладовка превратится в музей пустых банок?